Нет у меня сертификата. Да, вы никто не имеет права брать. Заходит в торговый комплекс согласно снижению губернатора только по QR-кодам. Говорю, не имеете Да, права. всё. Полицию вызывать сюда. На выход давайте. Все, ты кто такой вообще? Вот. Скажите, пожалуйста, QR-код. У меня нет, у меня собака. Ну или этот гол. Что? Не можем. Мы не можем. Такие распоряжения у меня есть. Полномочия. Свой QR-код покажите. Ну. Так. Пошел, все. А QR-код? А нету, не хочу. Нет желания. Пошел туда. Попробуй меня задержи там. Полицию вызывать сюда. Полицию вызывай. Сейчас тебя я оформлю, давай, отходи, все. Отходи, говорю, полицию можешь вызывать. Конечно, не надо со мной толкаться. Давай сюда, руководителя вызывай сюда. А вы кто такие, чтобы руководить? Сейчас мы вам покажем, кто мы такие. Да ничего не надо нам показывать. В смысле не надо? Мы полицию вызвали, начальник охраны. Сейчас мы вас по статьям будем разносить. На ваше заявление будем писать. Не пускают они без кодов. Кому служите? Вы кому прислуживаете? знаете, Ну что вы мужики. Кому? Подождите, вопрос. Да нет у меня полномочий. Полномочия, да, предъявите свои, да, действительно. Мы прошли без проблем. То есть смотри, обрати внимание, люди там, допустим, без масок, да, ну борьба же идет с модной болезнью, да, получается, они здесь столпотворение организовали, то есть люди близко контактируют, 1,5 метра, а получается дистанции нету, при этом они QR-код проверяют. Вызвали полицию, не вызвали. Нам вызывать или вы вызвали? С кем-то спутали меня. Какую полицию? Ну, вы про полицию говорили. Первый раз видите даже уже? Конечно. Понятно. Полиции не будет, все понятно. Так, ну давайте руководство туда вызывайте. Где у вас руководство находится? Нет руководства. Как нет руководства? Вы без руководства? Все на работе. QR-код предъявите, пожалуйста. Можете не предъявлять, мы прошли спокойно. Вот. Провокаторы, да? Ну, вы видите. Это личная информация человека. Есть такое понятие, как медицинская тайна. Вот. Что мы лишнего не делаем. Я сейчас другую бумажку напечатаю, положу. Да понятно. Посмотрим, пройдемся по бумагам, давайте тогда уж так. Если на то пошло, мы сюда не ругаться пришли, а восстановить справедливость, скажем так, правильно? Смотрите, начнем с статьи 15 Конституции. Конституция имеет высшую юридическую силу. Я понял. Что дальше? Да им пофигу на Конституцию, у них вот неподписанные бумажки есть. А, кстати, что распоряжение? Ну, Вы читали распоряжение губернатора, которое вступает в силу с 15 числа? а распоряжение губернатора противоречит Конституции, оно незаконное. Распоряжение не И не Вы подписано. пришли донести нам эту, да, информацию? Естественно. Ну, хорошо, донесли. Дальше. Донесли, ну вы дальше будете продолжать. Я же говорю, руководство позовите, пригласите. Сейчас подъедет руководство. Это исключительно по желанию. Сейчас Вы не можете... Полицию вызвал, сейчас подъедет. Смотри, а если сейчас подъедет полиция, а не руководство, ты будешь балабол. Здравствуйте. Пожалуйста, найдите магазин. Они задержать не могут, мы прошли без QR-кодов. Можете спокойно идти. Я серьезно говорю, вы можете пройти. Мы все провоцируем, но мы прошли, почему мы-то прошли? Здравствуйте. Пожалуйста, Как вы не можете пропустить, вы ограничить не можете. Ну как вы можете разговаривать, если вы просто идите Вы даже контролеры, вы даже не охрана, вы просто контролеры. Я вижу, что вы провоцируете, На что? поднимаете голос, людей А провоцируете. что, такое других. шумное? На действия, на резкие, агрессивные. Какие? Не надо резко. Людей провоцируете. Людей пропускаете, все, людей мы провоцируем. Можете отсюда выйти? Нет, не можем. Ой, я не могу людей не проверять, видите? Но и не пропустить вы тоже не можете. Вот еще и паспорт посмотрел. Даже не проверили паспорт. Услуги посмотрите. Паспорт девушка сама показала. Я даже не просил. Да вы ничего не говорите, мы сами угорели с этого. Проходите, мы вам спокойно проходим. Вообще не говорим, не забрали все. Вот проходите, да и все. Но QR-код им нужен. Да им законы не интересны. Им говорят, они выполняют, им без разницы. То есть.
Молодой человек, не уходим далеко. Что? Показываем сертификаты, молодые люди. Нет у меня сертификата. Да вы никто не имеете права брать. Да ну, Говорю, не имеете да, права. все. Да, все. Молодые люди, на улице, давайте. Все, ты кто такой вообще? Я здесь работаю. Ну, работай, Покажи все. тогда, предъявляйте. Кто такой полицию говорю? вызовет. Кто такой говорю? Контролер. Ну, контролируйте, что-то показывать обязан, что ли, а? Обязаны, вон постановление вы почитайте. У тебя что, есть должностные обязанности проверять документы, коды, еще что-то? И в аркаде вон постановление губернатора, идите почитайте. Не буду я ничего читать, все, отстаньте меня. Кто полномочиями такими наделил проверять что людей? Не пускать, Сейчас везде так. а? Контролер. Вон Кто, говорит, постановление. полномочиями наделил такими? Начальство, Прям тебя наделило полномочиями? всех, кто здесь работает. Те, кто здесь работает? Да. А что будет, если я пройду? Полицию вызовем. Полицию будешь вызывать? Так я уже прошел. А? Да. Вызовем полицию. всё. Вызывай. Ну, звонит на этом. Не бюро глаз делать. Я поняла. Что, стукать, что ли? В чем здесь стукать? Постановление, кто ты? закон для всех. Кто ты? Какой закон? Не Покажи надо мне меня подпись. снимать здесь. Надо. Давай, показывай мне подпись, печать на постановление. С него ссылаешься. Вон лежит, смотри. Как с другой планеты, честное слово. Ну как ты с другой планеты-то? Печать-то где здесь? Да почему с печатью она устарела? На последней странице. Она устарела. Печать, подпись, где? Покажите. Печать, она вот такая ставится, Такая. администрация. Она должна быть, Да, для э, документов. В соответствии с ГОСТом R51-511. То есть гербовая. И подпись должна быть. Это бумажка. Обычная бумажка. Вы знаете, то, чем вы занимаетесь, дискриминация, уголовная статья. Я помню, с прессингов одних пустим, других не пустим. общаться. Очень Что это было? Вы деньги зарабатываете. Ой, как страшно, мы такое боимся. Я не говорю, я вас не Вы специально провокатор, ходите по всем предприятиям. Мы провоцируем, то есть вы здесь о своей безграмотности и не хотите знать законодательства, когда же вам говорят, А что вы у нас самый стоите, грамотный, нарушаете да. права людей, в принципе, Ну вы тех скажите пустим, это, здесь не пожалуйста, пустим. нашему губернатору, Губернатор, что он а вы же, нарушает права подождите, людей. а вы собственность губернатора? Скажите, Вы пожалуйста. личность или вы собственность губернатора? Ну, Он вас купил. Вот Что, таких вы людей собственность очень губернатора, много, что ли? как вы. Зачем вы заводите вот это? Скажите, Мы заводим. зачем? Вот вы зачем провоцируете и приходите На что я провоцирую? предприятие? На что? Зачем вы На что я скандалите? провоцирую? Это общественное место. Зачем вы У меня, скандалите? в принципе, в Скажите, соответствии с пожалуйста. 27 Конституции статьи никто не может ограничить Вот вы одну передвижение. эту статью выучили и теперь ходите по всем предприятиям. Лен, ты не спорь. В Лен, смысле, статью выучил? И заводите Вы хоть ее скандал. выучите. Скажите, пожалуйста, зачем? Скандал? Ради чего? Ради того, чтобы люди знали свои права. Ну так вы выступите. Вот Ну такими, так как вы вы, не были. выступите. Ради чего? Зачем? Нам и Вы так выступите хорошо. перед Нам и так администрацией. хорошо. И все это ему И скажите ему. Шевелева? Да. Пойдем? все не А я-то что? Что, боишься, что ли? Пойдем, Шевелева. А зачем я-то пойду? Пойдем. Вот вы все предлагаете, пойдем вместе. Ты же пришел. Вместе пойдем, вместе. Да вместе пойдем, ну что? Ну, вместе пойдем. Пойдем вместе. Ну. Так, мы подождем там полицию, так что не отменяйте. На Что входе такое здесь? заходишь в торговый комплекс согласно распоряжению губернатора только по QR-кодам. Ребят, либо показываем сертификат от прививки. У меня нет кота. Наденьте маску. У меня собака только. У меня две. Ну вот. Пожалуйста, Мне пройти надо, в общем. Я понимаю. Что, совсем никак? Ну, я пойду. Старшему будет доложено, что вы прошли. Старшему, ну ладно. пожалуйста, наденьте маску. Ну что, не надо докладывать. Ну, не надо докладывать, конечно, не надо. Зачем вы докладываете? Ну, решайте вопрос. С милицией не надо милицию. А раз маска была спущена, придется на заявление писать. Я маску спустил, разговаривал по телефону. У вас она Возле сейчас меня спущена. никого не было. Сейчас спущена, а вы милицию вызвали. За что делаете? Я считаю,
То, что считаю нужным. О, это как так-то? Как так? То, что считаю нужным. Я же сказала, ребята, о вашем поведении доложу старшим. Зачем? Затем, что это моя инструкция. Вы доносчик разве? Ребята, еще раз говорю, я Вы же делаю тоже из то, нас, из народа. Но вам не стыдно так? Мне не стыдно. Он дал право меня снимать. Мы вас не снимаем. Вы снимаете. Вы же Дагестан. Это вторжение в мою личную жизнь. Да с чего вы взяли-то? Что-то ерунда. А вы здесь не работаете, что ли? Начнем с того, Какое что вторжение? Мы не вы вторгались. меня должны были спросить, вас можно снять? Нет? Вы меня рассмешили. Мы никому ничего не должны. так Мы у вас извините. ничего не занимали, чтобы вам Извините, что-то а быть я делаю должны. то, что я делаю. Да вы- зачем вы Я это выполняю делаете? свою должностную инструкцию. Вот, вы А на вы знаете, что она противоречит и Конституции, и законодательству? Ваша инструкция не пускать людей без Вы QR-кода. прошли, так? Я прошел. Замечательно. Ну. Какие ко мне претензии? Но вы же мне сказали, что нельзя проходить без QR-кода. Нельзя, распоряжение губернатора. Все выполнили его требования. А это распоряжение, там подписи, печати нету. Это может быть рекомендация какая-то, не знаю. Это не его Может распоряжение. быть, это изложение какое-то. Знаете, как в школе изложение писали? Может, сочинение даже, я Я не не знаю. ходила в школу. Вы не ходили в школу? Нет. Жаль. Ну, знаете, бывает сочинение, вот сочинение Вы пишут сейчас от на меня какую-то хотите тему. слушать? Может быть, это Понять сочинение не на могу, какую-то ребят. тему. Может быть, я от вас, Да. я вам просто задал вопрос, вы же диалог поддерживаете там. Я подожду. Вы Я пошли стояла, нас- разговаривала- Нет, нас- подождите, я стоял, разговаривал по телефону. Вы ко мне подошли. Ну, я слышал, вот они Вы идут. ко мне подошли, Вот ко мне они идут, сидите. ваши слова. Давай. Ну, вы пошли, нас сдали. Здравствуйте. А что вы сделали? Смотрите, Здравствуйте. люди проходят, да, ну, нужно им пройти, посмотреть, но нет у них QR-кода по какой-то причине. Неважно по какой, вообще не важно. Вы знаете, что это дискриминация в принципе? С QR-кодом пустим, без QR-кода не пустим. А есть у вас распоряжение руководства? Приказ, вы в приказе расписывались? Можете сказать? Нет, ну, Знакомьтесь, пожалуйста. нет, ну это бумажка, не подпись, не печать. Ознакомьтесь, пожалуйста, Это и не самое, мешайте что мне. туалетная бумага. Так мы же полицию вызвали, надо же дождаться Вы теперь. видели, что я позвонила 02? Кстати, это Вы сказали, что Я- будет- старое распоряжение, оно уже не действительно. Уже 157-е, а у вас 155-е висит, оно уже не действительно. Взамен ему 157-е Еще пришло. раз говорю, кто из вас видел, что я достала телефон, набрала 02? Ну тогда мы дальше пойдем посмотрим там, что Еще нам раз говорю, погуляем. кто видел из вас, Ну что вы я сказали, набрала что 02? будете вызывать полицию. Я не Я знаю, может, сказала, ваш- что я доложу старшему. Но- Причем здесь То полиция? есть старший будет вызывать. А это уже его проблема. Ну вы сдали нас старшему, получается. Зачем? Я ему профомон приведу. Я не буду с вами больше разговаривать. Вы не понимаете. то, Я, что не, вам- я и хочу понять, я почему А вы меня не спрашиваю. понимаете. Я не могу вас буду понять. ничего объяснять. Я не обязана стоять здесь и вам что-то Нет, либо объяснять. да я с вами нормально разговариваю, что вы психуете? Я не психую, абсолютно спокойно. Вы не мешаете работать, отойдите. Каким у вас народу нету, пустые ТЦ? Люди идут. Отойдите, пожалуйста. Не мешайте мне работать. Не мешай, смотрите, сколько мест там могут Вы спокойно мне проходить. сейчас мешаете работать. Я не мешаю. Это мое личное пространство. Я не люблю, когда у меня... Я не мешаю вам работать, с чего вы наблюдает. взяли, я просто стою здесь. Я имею право здесь стоять. Идите, не мешайте мне работать. Вы мне мешаете. Каким выполнять образом? свою работу. Выполняйте. Не надо. Это вам не надо. Ну, только что женщина прошла, ей не Ну надо. да, кстати, вы не проверили. Следующая женщина проходит, ей надо. Молодой человек, ну меня проверьте, я пойду. Давайте я буду работать так, как мне сказали работать, не так, как вы этого Через хотите. одного спрашиваешь? Предвзятое отношение какое-то, да? Это у вас ко мне предвзятое отношение. Невзирая Но- на то, что 10 я не секунд давала назад своим. прошел человек. Вы тоже прошли Ничего не без всякого показал. QR-кода. Покажите, Вы пожалуйста. даже не спросили у меня ничего. Так нет, ну ладно, мы Вы тоже прошли. Ну, Сейчас не прав. Нагло меня оттолкните, прошли. мы вас не отталкивали, вы обманываете. Вы меня оттолкнули, вы прошли первый, за вами прошел мужчина. Все, отойдите от меня. Вы еще и врете. Я не вру, я делаю то, что я делаю. Все. Да ну вам надо доложить, у вас человек без Я не QR-кода буду с вами прошел. больше разговаривать. Не, подождите, да вы Я не успокойтесь. буду с вами Вы разговаривать. пост свой покидаете. Дадите вам Вы куда? У вас сейчас люди вон идут. Отстаньте А, от меня. не, я вам еще вопрос просто хотел задать. Вот мы просто мы в интернете на видео наткнулись. Это не вы случайно? дадите маску. И вы не единственное распоряжение, да, которое нарушает Конституцию, а не Конституцию РФ. Это на несколько дней, вы знаете, что до 14 декабря этот закон Опять? рассматривается в Думе. Мы не проверяем ничего, мы в кино смотрим. Вы меня не можете ограничить. Вы нас перепутали с проверяющими, наверное, да? Именно Не, мы не проверяем. Она убежала куда-то, стояла здесь. хватит именно
если я QR-код предъявляю, вы считываете его, это нарушение медицинской тайны. Вот я что хотел поинтересоваться. Отойдите. Я поинтересоваться. Там у вас сейчас люди, не просто это вы, не вы, может похоже просто. Ну да ладно, что это такое. Здравствуйте. Пожалуйста, наденьте маску. Баркод показывает или нет? Не, я просто с телефоном стою. Пожалуйста, наденьте маску.